Путін хоче правити майже 100 років і посадити в Кремль свого таємного сина. Про це пише британський таблоїд Делі Старий з посиланням на дані російського російського журналіста розслідувача Іллі на та коментарі колишнього спічрайтера Путіна Аббаса Галямова. На думку розслідувачів, Путін планує передати ключі від Кремля своєму синові Івану, якому зараз лише 10. Це нібито стало відомо під час особистої зустрічі Володимира Путіна та голови КНР Сінзіньпіна, під час якого вони обговорювали тему довголіття і можливість дожити до 150 років. Вони не знали, що їхню розмову підслухали що а це виник викликало занепокоєння у китайських чиновників, які спробували приховати подробиці цієї розмови. А ми спробуємо все встановити разом з Ілею Давляченим російським журналістом розслідувачем. Пане Ілля, вітаю вас. Дякую, що доєдналися. Так, да, добрий день, спасибо, що пригласили. Якщо не помиляюсь, у вас вчора був день народження, пане Ілля. Правильно? Чи я помиляюсь? Все та, все так, все так. Тоді з Днем народження вас. Я сподіваюся, що ми всі доживемо до того, що Путін не буде нікому передавати владу, і все буде так, як ми хочемо. Але поки що хочу вас розпитати, пане Ілля, стосовно ось цього коварного плана Кремля чергового. Що нам відомо, точніше, вам, і взагалі що просто відомо, про ось цього сина Івана? По-перше, від кого він? По-друге, де він може мешкати? И власне, чье время и винтию Владу с вашей точки зрения? Во-первых, вы знали, сколько раз мне вчера пожелали того, что пожелали вы. Наверное, каждое, каждое третье поздравление было вот именно, именно об этом. А что касается Ивана, это в принципе ну, такой секрет Полишинеля, так же, как и секрет Полишинеля, связь Владимира Путина с Алиной Кабаевой. Да, вот весь мир знает, что Владимир Путин и Алина Кабаева ну, не официальный муж и жена, но по крайней мере пара. Это точно Весь мир знает, но Владимир Путин об этом не говорит. Такая же история на самом деле с его старшим сыном Иваном, да, который родился в 2015 году в Швейцарии. То есть ему исполнилось э, в этом году 10 лет. Уже, по-моему, исполнилось. Да, он живет на Валдае в резиденции Путина «Долгие бороды». И, в принципе, там же живет Алина Кабаева. Мы смотрели перелеты Алины Кабаевой до начало полномасштабной войны. И там, кстати, были все вот эти вот недружественные, так называемые недружественные страны. Франция, Германия, Великобритания. Ну вот обрезали ей концы, что называется, да, и против нее ввели санкции, и ей запретили, собственно, вылетать из страны, чтобы, я так понимаю, ну, по линии ФСБ ее там нигде не задержали, и даже в Дубай она не летает. Вот теперь Алина Кабаева перемещается между Москвой и Валдаем. Почему про Ивана? Ну, на самом деле, британские журналисты, которые процитировали нашу программу, они немного вырвали из контекста все-таки фразу про Ивана, про наследство и так далее. Но это, в принципе, конституция такая. Да, Путин, он же любит делать вид, что он все по закону делает. Вот там я и на агент в России, по закону есть такой закон. Там многие люди типа ФБК или там Невзорова, они экстремисты и террористы, по закону. Вот Путин по закону может передать власть своему сыну, когда ему будет 35 лет. То есть, ну, получается, через 25 в 2050 году. Тогда Ивану исполнится 35, и по российской конституции он вполне себе может претендовать на президентский пост. Но совершенно очевидно, что сам Владимир Путин от власти не уйдет. Он будет там находиться либо до смерти, либо до... Ну, либо до смерти, да, собственно, вариантов-то других и нет. Пане Ілля, але стосовно Конституції, дозвольте вам трошки заперечити, і ж переписати можна. Ну, умовно кажучи, відчуває він, що не дотягує до 35 років. Ну, можна переписати Конституцію з 30 років, призначити президента. Ні? Но смотрите, можно переписать, да, и в принципе он же уже однажды это сделал в 2020 году, но тут -то тогда идет речь вот, вот, о чем. Путин не любит молодых, да, вот он и его вся вот эта вот, не знаю, видели ли вы сегодняшнее, сегодняшнее, сборище Совбеза, где они там начали опять ядерные дубины угрожать всему миру. Там же да, да, вот бачили, свеонир. бачили, треба выкористать ядерную зброю, потому что США там выкористали свою, и нам надо ответить, да, бачили, на жаль. Да, да, но самое интересное, какие там люди сидят. Даже не 40-летние, там все люди, это 50 плюс. Вот эти вот деды, деды, которые, ну, из которых уже песок э, можно трясти. И в принципе, Путин не любит молодежь, и поэтому он даже теоретически не может допустить переписывание Конституции вот в этой связи, да, в связи с 35-летием. Поэтому там вариантов особо никаких нет. И, в принципе, по словам наших источников, э, это и не планируется делать. Во-первых, потому что да, Путин хочет отправить пожизненно, а во-вторых, потому что, ну, 35 лет – это такой, в принципе, нормальный возраст, по которому, по мнению Путина, можно претендовать на президентский пост. Пане Илья, хочу спросить вашу, так бы мовити, особисту ставку. Мы знаем, что у Путина есть не только сын Иван, но и еще есть дочки Мария Воронцова и Катерина Тихонова. В статье, в частности, идет и про них. І говорять, що вони теж можуть претендувати, так би мовити, на трон. Назвемо це так. З вашої точки зору, ваша ставка все-таки Іван чи е, доньки, і якщо вибирати серед доньок, то хто? Ой, это выбор такой, знаете, между, на, на какой стул сам сядешь, куда друга своего посадишь. Нет, на самом деле, по поводу дочерей, я политолог Абаз Галямов, он считает, что, в принципе, возможен вариант такой, что либо Катерина Тихонова, либо Мария Воронцова станут ну, наследницами Владимира Путина. Если выбирать из них, то, конечно же, это Мария Воронцова. В принципе, это вот тот человек, который сейчас занимается продлением жизни Владимира Путина. Именно она руководит новой медицинской компанией, которая занимается генетикой, она ответственна за вот строительство различных там медцентров, которые также изучают генную инженерию, там развитие медицинской технологии, продление жизни. Поэтому, если вот выбирать между двумя дочками, я бы сделал ставку на Марию Воронцову, но женщина президент России по мнению Владимира Путина нет он скорее всего будет доверять трон своему сыну и кстати рассказывали рассказывали что вот Владимир Путин он был не очень доволен ну своим назовем это так потомством да потому что он в принципе хочет передать власть мужику он не может допустить что даже дочь станет президентом России. Ну как это в России, которая вся такая скрепная, с традиционными ценностями, с женщиной становится президентом? Ну это же не Америка, да, или какая-нибудь там европейская страна. Поэтому тут э, скорее речь идет о том, что он будет доверять э, трон своему старшему сыну Ивану и будет продлять свою жизнь, потому что вот этим сейчас занимаются его ближайшие сподвижники. Михаил Ковальчук, глава Курчатовского института, который постоянно ему говорит на ушко вот эти вот всякие глупости, да, про биологическое оружие, которое может убивать только русских. Такого оружия, спойлер, не существует. Про то, что там ЛГБТ навязывают России, ну и весь этот бред. Но главная задача Ковальчука Михаила – это найти вот эту волшебную таблетку, чтобы Путин мог жить как можно дольше. И, в принципе, они даже не скрывают особо. Пане Илья, знаете, дозвольте теж уточнить. Мы все знаем про вертикаль ФСБ и вертикаль силовиков, так? И, ну, Всі знаємо, як Путін у 99-му році прийшов до влади. Вертикаль дозволить, щоб син став приємником, скажімо так. Чи все-таки спробує поставити якогось свого молодого прем'єр-міністра? Ну, там раптово будинки почнуть знову вибухати? можливо. А от хороший вопрос. І на самом деле, я знаю з тих людей, які не вірять зараз в можливості революції в Росії, вот именно чоловіч, сказав, да? що тут вот люди вийдуть на вулицю. И свернут режим Владимира Путина. Я скорее сторонник той версии, что если что-то и случится, то Путину кто-нибудь по башке даст табакеркой там в Кремле. И вот в случае его смерти действительно может развернуться вот эта вот самая борьба. И далеко не факт, что его сын Иван, которому тогда 35 или сколько-то будет, ну 35 допустим лет, сможет возглавить Российскую Федерацию. Мы много такого уже видели, когда человек недобровольно или добровольно уходил от власти. И потом, собственно, начиналась вот эта вот борьба, межклановая борьба элита. Мы знаем, что в Российской Федерации далеко не все члены так называемой элиты согласны с решением Путина начать войну. Ну вот какая выгода от войны ну, руководителям банков, например, да, олигархам, главам крупных компаний. То есть они все потеряли из-за войны. Санкции, уход там западных брендов, уход инвестиций и, в принципе, личные доходы. Они теперь не могут никуда ездить. Им это не очень нравится. И потому я считаю, что если Владимир Путин э, умрет, уйдет, что-то с ним случится, то э, далеко, далеко не, не, факт, что именно его сын или там дочки станут новыми главами Российской Федерации. Пане Илья, дякую вам за ваш час, за ваше расследование, за вашу работу. Бережите себя. Я нагадаю, что это был Илья Давлячин, российский журналист-расследователь. Дякую. Спасибо.